В середине сентября юг Одесской области пострадал от мощного удара стихии. В результате наводнения были потоплены свыше 400 домов. Около 40 уничтожены полностью. Многие жители лишились личного имущества. Украинский театр не остался в стороне и решил помочь людям благотворительной акцией от всего сердца. Васильковцы лично знают жителей пострадавших районов. Летом актеры каждый год гастролируют по этим местам в рамках акции «Мастера искусств труженикам села». Известно, наши маршруты Пролягали і через південні райони Одещини. І коли ми дізналися у вересні, як постраждали люди від цього стихійного лиха, від повені, ми не могли не допомогти людям. Зібралися всім колективом, гуртом і сказали собі, кожен треба допомогти. Збирали особисті кошти, люди просять речі, десь постільну білизну, хтось просить продукти. Хтось просить ну ще якісь речі, бо це ж біда. Ну і ось і зіграємо цю виставу, візьмемо кошти, і потім в якийсь день представники від проспілкової організації, від дирекції, від акторів поїдуть на місце ось тих подій. И мы допоможем. Васильковцы вышли на сцену в спектакле «Сорочинская ярмарка». Это яркая музыкальная комедия по мотивам произведения Гоголя в постановке заслуженного деятеля искусства Украины Константина Пивоварова. Громкая премьера прошлого 88-го театрального сезона. Не хоть за ноги на гілляці, щоб я гойдалася, як ковбаса перед різдвом у хаті, коли продасте хоч мірку пшениці. Кого ти тільки морочиш, крім моєї, нема. Та то тобой є, що там, де замішалася чортячина, здій, жди стільки проку, як від п'яного вибачай, чоловіка. Украинский театр постоянно участвует в социальных акциях. Решение провести благотворительный спектакль было единогласно принято на собрании трудового коллектива. Валентина Михайловна Прокопенко, директор нашего театра, она никогда не остается в стороне, она никогда не равнодушна к чужому горю, она всегда очень э, тяжело и переживает э, какие-то, как -то сегодня говорят, чужой хати. И когда она услышала об этом горе, которое произошло, она сразу собрала коллектив театра и предложила такую акцию. Все, безусловно, согласились, и управление культуры нас поддержало. И мы стали тщательно готовиться и продумывать нюансы, как это все сделать. Ну и, в общем, в итоге вот сегодня прошло несколько месяцев, и вы сегодня видите результат. Зрители поддержали благотворительную идею украинского театра. Билеты были раскуплены задолго до назначенного дня. Я, как и каждый нормальный человек, естественно, считаю, что эта акция благородная. И люди должны помогать друг другу. Вот. И если это действительно окажется реальной помощью, мне будет очень приятно, как и всем людям, которые пришли на этот спектакль. Это очень хорошо. Я считаю, что это, это очень приятно, то, что мы людям помогаем, то, что мы можем помочь, и это вносит большой вклад. Я считаю, что это очень благородно с их стороны. Вот. Я считаю, что вот каждый должен поучаствовать в такой благотворительной акции. Кто может, естественно. Вот. Я считаю, что это очень хорошо. Когда я работал в Кукольном театре, мы тоже играли бесплатные спектакли. Есть там детский дом на 16-й станции, фонтанок, такой для слаборазвитых детей. Мы там тоже бесплатно играли, благодарили для детей. Я же вам скажу, конечно, надо. И чем они будут чаще и регулярнее, тем лучше. Но главное, чтобы деньги только дошли туда, куда надо. Анна Волошина, Сергей Коняхин.